привет, вы на канале Коленовин. То есть, всем привет, вы на канале Коленовин. И сегодня я снимаю продолжение. С вами Калина. Я сегодня снимаю продолжение «Как родился кот». Помните видео, как кот родился? Год назад. Только родился, ему был год, понимаете? А нет, скажи, что тебе было 6 лет, чуть-чуть больше, 6,5. Сейчас Ему было год, как только он родился. точнее 5,5, сейчас 6,5. Нет, даже ему было больше. год. Он только родился. А сейчас он вырос. А Покажи. потом большие, Во-во-во. И лапу. Да, и шерсть Блин, поднялась такие вверх. большие. Кто видел И видео, стал- Каринке было 5,5, сейчас и стал- 6,5. 1 мая коту сколько лет? Исполняется 7 лет коту! Или 8. И мы начинаем. Захрипший кот. Мы начинаем. Да, котик у нас захрип почему-то. Горло не красное захрип. Динь-дилин, динь-дилин, тарарин. Будильник звонит. Динь-дилин. А кот не хочет просыпаться, лапой бьет. Динь-дилин. Он сегодня разорвался. Да. Это что за ленивый кот такой? Веселее. Она еще сонная. А, ну да, точно. Ух ты, освежилась водичкой. Котенок. Что-то хочется попеть. Ага, давай. Красиво попой. Мама! А ты что так делаешь постоянно микрофон вверх? Захрипший кот. Наконец-то вижу ночь и снеги очень, и Новый год, и убуд туда. О, рэперский кот. Ух ты, рэперский котенок с короткими ногами, с длинными ногами. Шей, рэперский кот. Штаны выросли. Это маленький котенок. Я был такой маленький, и вообще не слабенький. Никакой? Не жадненький? Не слабенький. Не сла... О, это да, у нас кот-эквандагист. Сильный кот. Я раньше был такой маленький и вообще не слабенький, и ни капли не слабый. А ты поздно занимался, был как бешеный я. Слушай, начал ты квантом заниматься, стала пешей. Все, давай, и на шпагат. Сядь на шпагат. Что такое? Зуб растет. Иди сюда. Шатается. Шатается? Иди покажи. Шатается. Иди покажи, как шатается зуб. Иди туда, иди. Бешеный кот! Давай, покажи. О, покажи свои зубы. Кот, кстати. Вот, покажи, как растет зубчик, где они видят. Так, подожди ты, Карина, дай покажу. Вот у нее. Ладно, иди ты, бешеный кот. И я бесследно, я была малюшка. А шерсть где твоя? И слабая. Enter radio in plane. И что это такое за движение микрофона? Он шипит. Где твоя шерсть? Это самое верхнее. Пойду гулять, Покажи хвост, хвост. пойду гулять, пойду гулять, гулять, пойду гулять, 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 гулять. Да, котик захрипший. Ну, горлышко. А покажи горло какое. Ну, не красное, покажи горло. Всем покажи горло. Пускай определяет, почему ты захрип.
Ой, это да, это уже не влезается никак на тебя. Год прошел, и смотри, какая куртка. Я все, это даже на голову не влезает шапка. Ой, покажи, какой котенок. Ой, это уже не Это влезает. я. Конечно. Иду гулять по коридорам, иду спускаться по Театральный лестницам, спектакль. и подниматься, и спускаться, потом, ой, я уже пришла на улицу. Снег! Снег! Я вижу на снег! Снег! И ты кванту... О, вот, да. Это, боже, это... Снег! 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 И шпагат. А иди... О, это что такое? Я. Устала. И шпагат сделай. Шпагатик вот. Это что такое? Вот. О, шерсть спали. Такой Холодно, холодно. И вниз чуть-чуть так этот, как этот, продвинься вниз. Ниже нахились полностью, как на... Вот такой вот. Еще растяжка, еще кота растяжка. Снег. Продолжаю беситься к снегу. Снег! Пришла на перекус, да? Ой, уже ночь. Ночь. Надо покушать. Да. Поднимаюсь и спускаюсь, и обратно падаю. Иду пока. Опять я иду домой. Это дверь открыла. Покажем, чем кот будет питаться. Ну, что у кота? Не видно. Орешки разные. Ну, покажи, как кот кушает орешки. Это ты хвост твой вижу. Прямо с тарелки. Ну, возьми кусок, этот самый орешек. Все, поел котик. И Подумал, мать приносит. ну да, почистишь зубчики. Стала сонная. И зарядка ночи. Мяу, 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 мяу. Опа-на! И скажите, кто видел предыдущий видео год назад? Ставьте, пишите, какой лучше. Какой кот лучше? А у нас звонит Алло. телефон. Начинает папа разговаривать. هلا تفريد رجع ليش؟ كنت بانجرة كنت مشغول بس كنت جوا Пора ложиться спать. Почесала ушко. И هسه ложись بتصير بنزل спать. تجي تنام وتاكل شو؟ Мама, мой хвост, мои уши видно, Ага, а хвост. да. И так прошло день маленького бывшего котенка. Да. И ставьте пальчики вверх, кому понравилось такое видео. И кто смотрел наш прошлое видео год назад, когда Да, вот. Да. а я ложусь спать. Все. Пока-пока. Подписывайтесь на канал Карина Нина. Не пропускайте новые видео.